Так, ассаламу алейкум рахматлахи баракату. Туганлар и, само собой, украинцы. Сегодня я вот за 3 года, да, решился, наверное, до этого я как бы говорил это и нет, я не знаю. Само собой, я и не вел, наверное, канал. В прошлом году только я начал это дело. Не помню, я на свои, что я там говорил в этот день. Но в этом году решил сказать. Короче, наверное, мы видим какие-то, так скажем, перемены того, что пришел какой-то ушлепок Трамп, который пытается что-то сделать там и тем самым унизить Украину. В этот день, вот я сейчас слушаю новости, в настоящее время говорят о том, что типа столько людей умерло, вот столько людей умерло и так далее. Само собой, мои соболезнования всем, но этим только, как говорится, нельзя, так скажем, останавливаться. Почему? Потому что если мы, точнее, все те, которые борются против этого узкого мира, мы должны объединиться. Я всегда, вот в течение этого года, я всегда это твердил, и до сих пор я это говорю. Мне 39 лет, и я понял это, может, поздно, может, я не знаю, но суть 24 февраля 22 года я был еще в это время в Москве. И что, как все происходило, я вообще даже не в курсе был, если честно говорить. Поэтому сейчас уже, войдя в эту, так скажем, воду, поняв это все, я заявляю конкретно, что Зеленский должен послать нахуй этого Трампа и долбить нахуй этого сраного Путлера, блядь. Пока мы его не уничтожим, мы не должны останавливаться вообще, блядь. Мы не должны никогда нахуй думать о том, что, блядь, нахрен когда-то эта узкая мразь, блядь, нахуй, там, скажем, закончит свой военный путь. А он только закончит, может, свой военный путь только тогда, когда, блядь, мы полностью его искореним. Как я всегда на своих стримах говорю, блядь, что в Москве должен быть Киев-2. Киев-2 должно быть там. Вот только тогда мы сможем успокоиться, и тогда Башкортостан и Татарстан будет обретать свою независимость. Только так. Поэтому еще раз заявляю вот с таким днем, 24 февраля, хочу сказать, по мере возможности, кто это увидит, услышит, сейчас я на свои все, даже на старый ТикТок свой тоже закину, на везде, Ютубу, везде закину. Если есть связь украинцев, которые могут подвести меня к своим, как бы, так скажем, начальству, военным и так далее в Украине, дайте, как говорится, со мной связь, их связь мне дайте, я не знаю, хоть как, я могу написать, позвони, разницы нету. Давайте сделаем такой вещь, так что я хочу от имени Башкортостана и Татарстана сказать, что мы обязаны в данный момент помочь. Вот сейчас по всему миру пытаются искать людей, которые, ну, так скажем, кто бы помог Украине. Вот мы есть все те, которые хотят независимости. Если мы встанем, если мы услышим, точнее, мой призыв, если вы услышите и пойдете навстречу, то мы вам поможем. Мы поможем Зеленскому, нахуй, уничтожить этого Путлера, блядь. Потому что это наша тема общая, понимаете, а вы как бы не реагируете. Я уже кому только не написал, никто не реагирует. Мне нужно выйти на обширный эфир, мне сказать это нужно, что мы можем помочь, но для этого нам нужно зайти туда. И еще раз напоминаю тем, которые говорят, РДК воюет, еще кто-то воюет, не пишите мне об этом, нахуй, заебали, честно, блядь. Мне нахуй они не нужны, блядь. Мы с узкожопами не будем, нахуй, бок о бок воевать против Путлера, нахуй. Пусть они сами ебутся, как хотят, нахуй. Это их не задача, их узкожопых задача, блядь. Это не наша задача, нахуй. Мы, блядь, нахуй, Башкортостан и Татарстан будем только сами хуярить этого Путина, блядь. Только сами. Нам не нужны нам всякие вот эти поебутины. Нам всего лишь нужен плацдарм, который, блядь, поможет этот плацдарм войти, как говорится, через Украину. Я уже вижу пока Украину только, через Казахстан невозможно, через Украину войти в эти узкие земли и полностью, нахуй, уничтожить, блядь, этот узкий мир. Только так. Поэтому 24 февраля, как говорится, тут не старт войны, а, как говорится, уничтожение войны нужно, как говорится, отмечать. Вот 3 года, и мы никак не можем даже, так сказать, поговорить, не в том смысле даже пообщаться. Вчера или когда там видел видео, маленький ролик Габбасова. Габбасов говорит, я как понял, он был опять где-то, когда он был, я не знаю, с каким-то башкортом разговаривал пленным в Украине. Ну вот он туда ездит. Почему бы ему не сказать, что вот мы из Башкортостана с Татарстаном готовы воевать? Но они не могут это сказать. Почему? Потому что у него это не в его компетенции это. А это прямолинейно мое дело. Значит, если они не могут, я могу. Я хочу уничтожить Москву. Пока мы это не уничтожим, эту всю хуйню, мы, как говорится, спокойно не можем спать. Вы в Украине, да, 3 года уже, блядь, воюете и не можете побороть. Почему? Потому что у вас постоянно какие-то недостача оружия, недостача денег, постоянно какая-то хуйня. А в идеале недостача людей, понимаете? Поэтому мы должны, войдя туда, собрать 50-тысячную армию, как я предлагаю, и этой армии пойти в Россию, в эту сраную нахуй, пидорасию, пойти туда и полностью, как говорится, идти, ну, так скажем, блядь, в сторону Башкортостана, само собой, освобождая свои земли и потом уже, блядь, заебенить Москву. Вот наша задача. И в этот момент все вот эти войска оттянутся в нашу сторону, и в этот момент вы пойдете освобождать свои земли, понимаете? Вот такой надо сделать шаг, блядь, а вы не можете это услышать, понимаете? У меня эфиры не такие, как у вас там миллионники сидят там, всякие цимбалюки, всякие там, еще какие-то там люди, у них эфиры такие, но у них не об этом разговор, у них разговор постоянно про Америку, Америка такая, да похуй какая она, блядь. Наша задача, блядь, объединиться независимыми вот этими
нашими, точнее, блядь, вот будущими независимыми регионами этой России. Вот наша задача. Поэтому давайте услышьте, распространяйте, донесите мои слова им. Вот я вам уже вот третий год войны, я вам это уже заявляю вот в открытую. Вот меня видите, какой я, что я, вот я, блядь. Вот, я в Европе, поэтому давайте действуйте, как говорится. Жду какой-то конкретный ответ. Дайте мне людей, с кем можно связаться, чтобы я с ними переговорил, чтобы они меня услышали. Если у нас, им, точнее, мое так, видение, если им понравится, то мы начнем работать. Вот и все. Давайте, Олга Украина, Олга Башкортостан, Олга Татарстан, Олга Ичкерия и Дагестан. Я, как говорится, жду откликов конкретных, а не каких-то ебаных комментариев. Рахмат.